Few moments later. Кажется, легкий такое утро нужно отправлять это в день. Скажите, Алексей, как это быть готовым всех угощать кофейком? Никак. Почему-то никак. Там, Ты опоздал. я знаю. Ты проебос. Держи это. Это все из-за нее. За кого? Ты Зацепи. Я думал, расчленил кого-то.
повторить на камеру? Очень интересно. Знаете, я все, что успел прочитать, я уже сказал. Вот. Старый кафедральный собор. Начало 15 века. Отстроен в камне. Вот, пожалуйста, куранты. 5 часов. Ты только заказал, да? Вот, пожалуйста, бит курант. Вот. Собственно, на этом и познание заканчивается. Здесь кирпичом-то вообще несложно по голове словить. Особенно вон те. Как раз вот. Прям вот над тобой, Серега.